Главное преимущество фонарей Megapower то, что на производстве используется ультразвуковой способ склейки самого корпуса и стекла фонаря. За счет этого достигается высокая влагозащита и пылезащита. Фонари довольно-таки универсальны, их можно использовать на грузовой технике, легковой технике, на прицепах, на коммерческой технике и даже вплоть до того, что на лодках. При использовании фонарей Megapower транспорт становится более заметным на дороге и, соответственно, повышает безопасность движения, а также украшает технику. Гарантия на LED-фонари Megapower составляет 3 года.